Всем здравствуйте, с вами Ильшат с Ташкента, каменщик, летней кухни, камины, барбекю. Построил у себя года 4 назад камин в стиле хай-тека, такой вот вариант. Здесь у нас обшито, сделал из керамогранита. Вот. Здесь у нас камень из травертина. Сделал дверца, сам тоже такой вот вариант. Дверца стеклянная. Чтоб стекло черное не становилось, я вот это постоянно открываю, закрываю. Фирменный двойной зуб Олега Михайловича. Работает очень хорошо. Олег Михайлович, спасибо. Вот. Также предусмотрел защитную сетку, тоже сделал. Я постоянно использую открыто, чтобы жара сюда. Но жара дает конкретно. Под 65 диагональ. Телевизор где-то 1,40 м получается камин. Отсюда сюда 74 вышел ширина. Дымосборка у меня отдельно внутри. И здесь отдельно. Здесь я дырочки тоже сделал. Вот. Приточку с улицы у меня не получилось сделать. Почему? Потому что сзади соседи. Здесь у меня детская. Там тоже соседи. Только у меня приточка с коридора. Дверь открываю. Там длинный коридор. Кухня, детская, спальня. И он у меня тяга с помещения только. Вот. Можете посмотреть тягу. Тяга у меня отличная. Очень даже хорошая. Постоянно использую. Вот. Олег Михайлович, большое-большое вам спасибо. Всегда вы помогаете, поддерживаете ребят. Нужные моменты, советы мне лично самому давали. Вот. Спасибо вам за ваши усилия и труды. Спасибо.